Так, как снимается гелевая съемная тонировка? Еще не подцепили. Нет, давай лучше ты снимай. Вот так вот. Лучше двумя ручками. Если получается, то посмотрю, так прям плотно, да, у тебя? Оп, подцепили. Вот, на себя потянули. Еще немного подклеили. Аккуратно выйдем. Аккуратно смотали, объехали и обратно поставили. Ну, если там депсосны или так далее. Вот. И чистое стеклышко. Отлично.